ты не выживу. Ты... Ой, не могу. Немножко я хп. Пойди. Броню. Почему? Просто почему-то на компьютере ничего не есть. Ну что же мне это? Рубить деревья. О, управлять звуком. Вот эти приемов игрушек. Музыка без записи. Это есть. Ничего, просто жопу здесь потом. Потом мы будем просто эту входить. Да чё? Почему? Солнце никакое. Нет. Потому что это помню. Вот интересно, когда приезжает торгуется? И по идее, сделаны X. Ну, сегодня надо
затуплю. О, вот он. Блин, он сидит. Ты чё тут? Почему не ломается? Почему не ломается? Вот только сейчас, да? О, пульчик. Это безумно тяжело. О. А, вот. Так, понятно.
О, пиво. Домой, домой. Где? Ну, где? Где? Ну. Это что? Конечно, не знаю. Я просто буду жить как-то. Стой. Вот точно голодная маленький. Я голодный. Я знаю, что я голодный. Значит, я голодный. Вот почему? Одно надо выбрасывать. Ух! Я не живу. Я только пожертвовал. Где? Ну, просто... О, Рам. Чё надо рам? Не красиво. Чё рам? Рам? Посмотрите, рам. Вот почему я звуки сумму? Но это не должно быть хорошо. Да. Если полагаю, это у вас, ну, какая идея? У вас просто. Вот почему-то, когда надо,